первую очередь сейчас будем пришивать ушки. Ушки я всегда ориентируюсь на уровне глаз и вот так вот по центру туловища. Да? То есть у нас здесь получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, где-то через 7 столбиков. И вот так вот я одно ушко наметила, второе ушко наметила. И сейчас то, что мы с вами связали, будем пришивать. Что, ушки уже есть. Все, с ушками у нас уже все в порядке. Теперь нам нужно оформить личико, да? Смотрите, что я делаю. Можно вышить черным реснички, да, и бровки. Ну, я беру вот такой вот коричневый. У меня вот это моточек ниточек. И я беру коричневое. Кто любит поярче, может брать черный. Это уже, знаете, как кому нравится. И будем сейчас вышивать. Для того, чтобы сделать верхнее веко, я беру, как правило, толстую нитку. Я ее не разделяю. Можно сделать даже двойную. Здесь проложить. И выйти можно уже и на следующий глазик вот сюда. Не хватает длины иглы.
Теперь я беру белую ниточку. Так, теперь мы проложим беленькое вот тут. Я где-то сзади войду. Так, делаем это в 2 нити. Так. Тут оставляем, следим, чтобы они у нас не убежали. А здесь берем вот так вот, подкручиваем, чтобы оно у нас в такой вот плотный жгутик свернулось. Стараемся выходить сюда. Мы выходим. Вот. Видите, как аккуратненько у нас тут получилось. И этот мы сейчас завяжем здесь и обрежем ниточки. Протолкнули. Далее. Теперь нам то же самое нужно сделать для второго глазика. Тоже где-то здесь вот так вот делаем дырочку, чтобы нам было удобнее. Теперь точно так же вот здесь вкалываем и стараемся выйти в эту дырочку. И желательно, чтобы был чистый вход-выход, да? А тут сейчас подкрутим. Тоже берем вот так вот, закручиваем ниточку, чтобы она превратилась в такой тугой рулик. Так, это мы с вами уже сделали. И нам осталось сделать реснички. Реснички я делаю более тоненькие. Поэтому я беру вот эту ниточку, да, вот определенной длины. И я ее разделяю. Да, так вот, пополам. Так, мы сейчас тоже где-то здесь недалеко. Вы тут не бойтесь, тут никогда ничего видно не будет. У нас же тут будут волосы. Поэтому все получится. Теперь выходим вот здесь. Вот у нас уже, видите, как получается. И бровки мы делаем, в принципе, так, как вам нравится. Может быть, выше, ниже. Я делаю, вот смотрите, 1, 2, 3. И на уровне глаза
вот тут вот сейчас выйду. Вот мы сделали отметку. Вот сюда. А здесь сейчас выведем начало нашей бровки. Вот, смотрите, здесь у нас уже получились реснички. Видите, как получается. Бровки можно сделать вот так. Можно сделать вот так. Можно сделать вот так. Я, в принципе, делаю всегда вот так. Мне почему-то так нравится. И здесь на 3 столбика. Вот так. И пытаемся сейчас... А, ну, можно, правда, через бровку выйти. Можно через это выйти. Так, ну, если сейчас получится у меня. Вот так. Оп. Вот у нас уже здесь есть бровка. Здесь делаем все то же самое. Сейчас мы вот выходим сюда. Вот так. И вот на этом уровне. Сейчас мы поставим тоже, чтобы ориентироваться. Вот, вот где-то здесь мы должны с вами выйти. И тоже симметрично. Вот на 3 столбика. И на 1 ряд ниже. Вот у меня это дырочка. И сейчас я так же само постараюсь выйти вот сюда же. Вот в эту дырочку. Можно делать отдельно для каждого глаза. Это я уже просто показываю, как можно универсально сделать. Да, но видите, не получается попасть в то же самое. О, попала. Так, подтягиваем, смотрим, что у нас. Вот так. Видите, вот такие вот у нас получаются бровки. И здесь тоже завязываю на узелок. Этот узелок проще будет спрятать. Вот так вот. Обрезали. И будем запрятать, нужно его сюда. Точно так же, как все те узелки мы прятали. Можно сильнее обрезать. Это я много оставила. Вот, смотрите, уже у нас какая лапуся. Что нам теперь? Носик. Нам нужно сделать носик. Носик, смотрите, не бойтесь делать носик. Носик делается... Вот у нас глазки закончились, да? Вот сразу на той линии, где закончились под глазками. Следующая линия под вот этим глазиком. И тут надо посмотреть симметрично, чтобы у нас получилось. Вот, да? Как она будет смотреться. Носик. Вроде симметрично, да, но мне кажется... То есть тут вот так вот смотрите, чтобы получилось. Берем обязательно ниточку телесного цвета, то, который мы делали наше туловище, голову. И сейчас будем делать носик. Так, я делаю маленькие носики. Ну, вы уж как ваши предпочтения. Тут тоже надо где-то найти. Тут все так плотно связано. Тоже найти какую-нибудь дырочку, в которую потом мы будем прятать узелок, да?
Вот, чтобы зайти. Можно сзади зайти. Взять длинную иголку и зайти сзади. Вот, и пытаемся. Вот. Мы зашли, да? Ну, тут кончик следите, чтобы оставался. И делаем. Я, как правило, делаю 3 стежка. Смотрите, вот так. Ой, руку зацепили. Так вот. Раз. Два. И 3. Я стараюсь попадать в те же самые дырочки. Да, вот у нас 2 дырочки. Туда-сюда. Вот. Смотрим, как у нас получается. Да, смотрите. Ровненько. И теперь обратной стороной иголки мы сделаем как бы обмотку вот этих вот наших нитей, которые мы с вами сделали. Обматываем, подтягиваем, стараемся, чтобы стежки были близко-близко друг к другу. Ну, видите, какой носик получается. Ну, в принципе, я уже довольна этим носиком. Вот, мы сейчас его сюда же. Вот я его сюда выведу. Тут надо смотреть, все контролировать аккуратненько, чтобы оно не перетянуло. Вот, видите, уже пошла петля. Вот спрашивается, кто тебя просил, да? Вот, вот наш носик. И здесь фактически, видите, один и тот же прием, как прятать ниточки. Можно эту процедуру сделать короче, просто одной ниткой работать. Там, если по глазикам. Можно отдельно. Это не имеет значения, просто, может быть, времени дольше займет. Ну, удобно и красиво, и ничего не видно. Все прячется. И все сделано так, как положено. Правильно? Так, что у нас уже есть? Смотрите, у нас есть ушки, бровки, глазки. Мы с вами вышили, носик сделали. Ну, ротик давайте попозже. У меня ротик это всегда там... Мне надо настроиться. Я вот как-то, не знаю, очень так вот серьезно к этому отношусь. Ротиком можно все испортить губками. Ну, сделаем. Ну, сейчас... Ну, смотрите, какая уже холюся лёлечка. Вот. Здесь, смотрите, вот тут можно еще вот эти штучки, вот эти, приклеивать клеем. У меня сейчас просто клей не здесь. Вот, чтобы они вот так вот не отходили, да. Ну, у меня они не отходят как-то, как правило, у куклы. Ну, я просто говорю, что можно приклеить. Можно взять клей ПВА, например, и смотрите, если вы хотите, например, изогнуть бровки, да, чтобы они были неровные, а вот, например, вот такие более изогнутые, можно взять клей ПВА, слегка тут намазать и придать форму, изгиб. Так же само губка можно делать. Ну, это как прием, да? Вот, что у нас дальше? У нас дальше прическа. Берем нашу шапочку.
И будем делать прическу, да? Значит, одеваем. Смотрим, чтобы у нас вот тут вот лысины не было. То есть вот, видите как? Ну, там вы уже смотрите, какие у вас критерии. Может, вы любите подальше от шеи. Вот у нас оно до ушка. И здесь смотрите, чтобы было симметрично. То есть вот наши крайние прядки, чтобы они примерно были одинаково по отношению к нашей мордашке. Да, вот. Смотрите, мы одели. Тут вот разравниваем, чтобы оно все ровненько село. Вот так на голову. Я закрепляю по кругу этими булавочками, да, ну, чтобы когда шьешь, чтобы оно никуда не отошло, потому что надо пришить. Тут вот тоже натянем сейчас вот так вот, и по ходу пришивания иголочки можно будет убирать. Вот. Эти мы потом выложим. Это не проблема. Вот так, смотреть. Тут у нас оставлена была ниточка. И мы сейчас по кругу просто пришьем этот паричок. То есть мы берем вот эти же ручки, а? Чего же они у меня все время попадаются? Вот. И вот так пришиваем петельку за петелькой. Там, смотрите, хотите более плотно пришивайте, хотите через стежок. Ну, в принципе, его и не видно будет. И держаться будет. Пришивают, это такой принцип, вот я пришиваю, да, называется шов назад иголка. Взяла большую иглу для сшивания. Она просто такая толстенькая и тупая. Ну, вы знаете такие иглы. Ими легче пришивать, нигде не застреет игла между нитями. Потому что если застреет между нитями, приходится щипцами просовывать. А так, в принципе, можно попасть в дырочки, в вязки, и пришивать легче. И прячем нашу иголочку. Все. Обрезаем. Так, вот. Значит, смотрите, мы пришили по кругу нашу
шапочку. Теперь нам надо выложить вот эти вот пряди. Значит, из вот этих вот длинных прядок одна прядка идет за ушко, вот тут вот. Можно ее так вот оставить. Сейчас я ее приколю. Так. Вторая. Тут можно ее перед ушком оставить. Правильно? Я вам показываю, как я делаю, а вы уже там ориентируйтесь сами. И здесь то же самое. Вот это прядку мы сюда выведем. Может, вы придумаете как-то интереснее. Ушко. И эту прядку вот сюда. Вот. И у нас осталась челка. Вот. Челочку тоже надо уложить. Как вам там больше понравится. Смотрите, как у вас получится. Можно так вот. Смотрите. Это можно сюда. То есть вы там уже ориентируйтесь, как вам нравится. Так и укладываете. Смотрите, как оно будет для вас интереснее, да? Такая вот. Так. Ну, я выложила так, а вы уже там смотрите. Может быть, вы как-то по-другому выложите, интереснее. Можно вот эту прядку сюда уложить вот так вот, да? Смотрите. Будет такая вот девочка. То есть, как вам нравится. Так, сейчас будем пришивать. Тут я беру иголку более тонкую.
Все, смотрите. Мы справились с нашей челкой. Такая вот у нас получилась челочка интересная. Теперь нам надо пришить наши хвостики. Хвостики это уже как вам нравится. Смотрите, мы их берем. И можно булавочками посмотреть, где мы их хотим. Вот, например, повыше мы хотим хвостики, да? Или пониже мы хотим хвостики, чтобы она у нас вот с такими хвостиками была. Или вот тут вот такое среднее, да? Вот как вам больше понравится, так и делайте. Я люблю вот как-то так сверху хвостики, чтобы у меня были. Я вот так вот пристроила хвостики. Вот мне нравится, что они вот такие. Вот здесь. Теперь смотрите, у нас же я их, видите, как на булавочку сделала. И я сейчас вот тут вот, чтобы было видно, я хвостик вынимаю, булавочку ставлю. Опа, да. И здесь то же самое сделаю. То есть я вот уже наметила, как мне нравится. И теперь вот, все. Так они у меня будут стоять. Я еще так промеряю. Ну да, симметрично. Вот. Теперь смотрим на наши хвостики. У нас здесь есть ниточка, да, которую мы с вами, эту короткую можно отрезать. Она нам не нужна. Мы там узелок сделали, да. А вот тут мы с вами будем пришивать. Вот сразу мы заправляем иголочку, ниточку в иголочку, да. И там у нас уже булавкой намечено. И мы прямо туда вот поместим центр нашего вот этого вот хвостика. А здесь у нас, смотрите, вот эти вот штуки, которые у нас оставшиеся были петельки. Мы за них будем пришивать. Так, сейчас я вот так вот беру. Просто вот так делаю стежок. Можно даже подальше вывести, ну, чтобы подтянуть, да. Так, это нам уже не надо. И подтягиваем наш хвостик. Вот, смотрите, мы его подтянули. Даже можем что сделать? Мы его подтянули, а тут можно немножко даже прихватить булавочками. Вот так вот. Видите? Ну, чтобы оно не крутилось, да? И здесь с этой стороны можно прихватить булавочкой. Вот. И сейчас мы пришьем этот хвостик, пройдя по кругу. Сейчас мы вот тут вернемся сюда. У нас лишний раз еще закрепит нашу серединку. Вот. Так, смотрите. И теперь сейчас немножко камеру выше возьму. Да. Так. Вот. И теперь мы вот так будем хвататься за вот эти петельки и пришивать по кругу наш хвостик. Можно, чтобы не оторвали, пройти дважды для надежности, да, чтобы оно держалось у нас и не отпало. Смотрите, у нас уже пришился хвостик. Все, смотрите, наш хвостик с вами уже никуда не денется. Он пришит. Да, видите?
там уже уложим пряди, когда захотим. Но хвостик уже пришит. Так, давайте точно таким же образом пришиваем самостоятельно второй хвостик. Пришили мы все хвостики. Я надеюсь, у вас тоже получилось, так как вы там уже делали, да? Вот она у нас такая кукляшечка. И сейчас сделаем ротик. Я взяла вот такие розовенькие губки, не очень яркие. Смотрите, я сделала отметки. Третий ряд после носика. Вот раз, два и на третьем. И так же, как для носика, сделала такие же отметки. Здесь вот я тоже сейчас вот так вот обойду. Вот, смотрите, у нас кукляшка. Есть и носик, и эти. При желании можно сделать макияж. Ну, я вот не знаю, хотите ли вы или не хотите макияж сделать. У меня есть мастер-класс по макияжам. Так как это у меня упрощенный вариант куколки, чтобы никто ничего не боялся и все ее сделали, то можно оставить и так. То есть, смотрите, что мы с вами. Мы с вами проделали большую работу. У нас есть вот такая куколка. Мы с вами ее сделали. Все у нас есть. Сейчас я говорила, по-моему, она у нас около 20 сантиметров получилась. Такая вот топтышка. Вот. И сейчас у нас с вами наступает очень интересный, наверное, самый интересный момент. Это мы будем вязать одежку, делать гардероб для нашей вот этой вот кукляшки. Так что все мастер-классы по изготовлению куклы у нас уже закончились. Вот на этом этапе мы завершили свою работу. У нас есть теперь вот такая куколка. И далее будем с вами встречаться в мастер-классах по изготовлению одежды. Приглашаю вас, приходите, будем одевать куколку. А на этом я завершаю свой мастер-класс. Огромное всем спасибо, кто все это время был со мной, кто вязал эту такую вот куколку. Вот. Желаю вам здоровья и удачи. Всего вам хорошего. И пока-пока.